Что, друзья, все те, кто говорили, что живут по принципу «моя хата с краю», что я вне политики, я не интересуюсь политикой, я спешу вас всех поздравить в кавычках, потому что политика постучала теперь уже в дом каждому россиянину. Если раньше она стучала через повышение цен, коммунальных платежей, налогов, пенсионного возраста, через обнуление Конституции, через фальсификацию выборов, через оптимизацию медицины, социальной сферы, через безработицу, нищенские пенсии, то теперь она постучала сапогом прямо в дверь каждому из нас. Любой может оказаться под мобилизацией. И это уже на самом деле не шутки. Напомню, что 21 сентября, в день, который объявлен ООН, Организацией Объединенных Наций, Днем мира и согласия, был подписан указ о мобилизации в России. Формально это указ о частичной мобилизации, по крайней мере, как написано в преамбуле этого указа. Но сам по себе этот указ носит абсолютно рамочный характер, но нет никаких ограничений ни по срокам мобилизации, ни по регионам мобилизации, ни по количеству отмобилизованных